Мой президент, напоминаю, у вас после обеда встреча. У камина. Кого встречаю я сегодня? Хашимина? Смотрите, на листочке все изложено подробно. Мы вас посадим в кресло, в нем будет вам удобно. Вам главное разборчиво сказать: вы здесь среди друзей. Начнет он вас хвалить. Нет, он не черный и не гей. Но известно, что хорошо играл на пианино. За это избран президентом в стране с названием Украина. Там, где сынок ваш консультировал Бурисму. Конечно, он унаследовал от своего отца харизму. Тогда они достойны нашего подарка. Неизбежно вводите им афганский контингент, но как вакцину. Нежно. Сейчас же подпишу. Немедленно доставить в Пентагон. Готовить надо третий там Сайгон. Хотелось изначально значительное в Вашингтоне совершить. Бидона поставил я себе задачу в Белом доме рассмешить. Корпоративчик состоялся. Они довольны моей ролью. Зашел в овальный кабинет я с хлебом с солью. Поведал про коррупцию с порога с болью. Кредит выпрашивал, назвавшись голью. И обливался скупой квартальную слезою. Паркет до блеска натирал там пузом, а не полиролью. И чтобы им не показалось мало, в конце концов потребовал себе еще и сала. Что? Все время борется со сном? Нет. Только с мировым исламским злом. Короче, смеялся долго, хлопая в ладоши. Сказал мне: комик ты хороший. Так значит, там и там все избиратели кретины? Нет. Но кое-где их точно больше половины. Что делать? Ну, есть ответ один. Хорошо бы их двоих в камин.